Халяц Авиви, замят имам ездит, турк ездит, старший ездит, чтобы это 3-4 машины, да? Тех любителей бы. На посту остановить надо, 3-4 машины оставить, уж отцепить без. Они ладнут. Беспредел во время движения свадебного кортежа – вопрос, который обсуждается на каждой встрече представителей правоохранительных органов с общественностью республики. И проблема, которую не удается искоренить раз и навсегда. Выезд на встречку, высокая скорость и, как результат, аварии на каждом шагу. Еще один способ выделиться и нарушить закон – это бесцельная стрельба в воздух. По словам сотрудников, стреляют в основном из охолощенного оружия, то есть без 5 минут боевого. По состоянию на сегодняшний день на территории нашей республики такие факты были, значит, всего 12. Это в республике. На территории Малгобекского района 2 факта. Лица, которые, значит, совершили такие правонарушения, привлечены к ответственности по статье 20.13. Оружие изъято, материал направлен в суд. 50 тысяч рублей штраф. Представители органов внутренних дел напоминают, что если у вас дома незаконно хранится оружие, то согласно 110-му постановлению правительства Республики Ингушетия, его можно сдать и получить за это денежное вознаграждение. Если мы возьмем, значит, пулемет, даже сравним с нашими соседами, на возмездной основе, я говорю, есть 110-е постановление, у наших соседей Кабарде, Осетии по 15 тысяч рублей. За сдачу одного ствола пулемета. А у нас на территории республики 37 тысяч рублей. Вот такая большая разница. Возьмем тот же самый элементарный автомат Калашникова, значит, второй пример. У наших соседей, значит, 10 и 11 тысяч рублей. У нас на территории республики 35 тысяч рублей. С дорогами в нашей республике все в порядке. Все дело в беспечности самих водителей, уверены инспекторы. Лихачи мчатся по трассе, забыв о правилах и других участников дорожного движения. Только за последние полгода госавтоинспекции по республике Ингушетия выявлено 109 тысяч правонарушений. Из них 57 тысяч превышения скорости. И это далеко не единственная причина. В отчетном периоде задержано 249 гражданских лиц, управляющих транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Там и наркотические, наверное, да? Из этих 249, 79 человек пойманы повторно. То есть его остановили, оштрафовали на 30 тысяч рублей, лишили права управления на 1,5 года. Через некоторое время он садится за руль и по новой управляет этим транспортным средством. 2221 водителей задержано без права управления. То есть это те люди, молодые люди, подростки, наши с вами дети, родственники, братья, которым мы сами, родители, отдаем машины, они выходят на дорогу. В качестве меры против лихачества жители Средних Ачулуков вносят свои предложения по улучшению ситуации на оживленных участках села. В центре, хотя трехножку скрытый радар поставить можно, там очень на больших скоростях приезжает, а рядом большой магазин. Даже перехода нет пешеходного. Соответственно, школьники идут, стоят минутами несколько, 3-5 минут, ждут, пока машина успокоится. Еще одна тема, которую обсудили на встрече, это продажа, хранение и употребление наркотиков среди населения республики. Заместитель начальника управления по контролю за оборотом наркотиков рассказал, что в последнее время молодежь пристрастилась к синтетическим наркотикам. Так называемые барыги неплохо наживаются на том, что губит здоровье некоторых молодых ребят. До недавнего времени остро стояла проблема аптечной наркомании, но благодаря слаженной работе в этом направлении удалось добиться немалых успехов. Могу еще обрадовать наше население. Больше к нам таких поступлений наркотиков в виде лирики, тропикамида не будет. Канал этот перекрыт до Андали. Все, кто был к этому причастен, мы очень долго за ними смотрели, задержаны и сейчас уже находятся в местах лишения свободы. Взято очень большое количество и большие партии вместе со своими всеми складами, цехами и так далее. На встрече также обсудили телефонное и интернет-мошенничество. Злоумышленники продолжают обманывать людей и списывают денежные средства с банковских счетов. Сотрудники МВД призывают жителей республики быть внимательными и не доверять звонкам с незнакомых номеров. Не сообщать индивидуальные коды и номера банковских карт, сроки выдачи и другую персональную информацию. Надо самому
прибыть в банк с паспортом. И что это не хватает. Должен сидеть, значит, прямо у специалиста, направить камеру. После этого только можно, значит, некие вопросы разрешить. Никто без вашего личного присутствия в банке не могут ни заблокировать, ни разблокировать. Это неправильно. Внимательно выслушав участников президиума, жители смогли дополнительно задать интересующие их вопросы и отметили, насущные проблемы нужно решать всем вместе сообща. Он должен знать, информировать. Участковый это самое замял мегвиса. Стануота. Я вот сегодня вот все колонна дива на флил думали духа. Харцавян вот как они сегодня. Элч дел риаз хон аддиqtaqsa. Дети что халдизр алягас. Рабочая группа, созданная по приказу министра МВД Республики Ингушетия, перешла от слов к делу. Отныне нарушители общественного порядка не смогут отделаться одним лишь наказанием рублем. Уже в Малгобеке открыли штрафные площадки, во всех районах будут открыты штрафные площадки. Те нарушители правил дорожного движения, естественно, будут и отбирать машины, наказывать. Если там действительно, мы сегодня привыкли заплатить этих 500 рублей, уехать, но больше этого у них не получится, потому что им придется платить за штраф, за нарушение правил дорожного движения, за хранение машин. И если в определенное время они не смогут заплатить штрафы, то у них отбирают машины и выставляются на продажу на тендер. Вот поэтому я думаю, что именно вот это направление у нас результат должен быть. Представители органов внутренних дел уже успели побывать в Сунжском, Назрановском и Малгобекском районе с целью довести до общественности острые проблемы, стоящие на повестке дня. На очереди Джейрасский район. Микаил Тангиев, Магомед Шаухалов, Новости 24.